Сбрей нахуй брови, блядь, лесны. Подожди, Рам сразу. Кто стучит, нахуй? Бля, что за хуйня? Чё, блядь, ебали нахуй? Пошли нахуй, я залип, ёпта, Чё, блядь? В твой мозг я дам проник, я не подарок. Этот стук кара подъездов и арок. Сюда слушай, стадо, это остаток моей доброты предел. Левые вы не удел, для своих же постараюсь сделать все по красоте, по доброте, пока не опустел. Куча приятных тем, людей и идей ее ждут. Я чувствую, все это не впустую. Мы как ключ закрываем доступ к скучному. Слышишь стук? Рэп не станет лучше. Нахуй, все старье ебучее. Убиты, но не вами, мы заботимся о твоем будущем. Свою луну ищи, защитник лучший, только атакующий. Здесь привидений не ищи. Самый богатый здесь как нищий. Таких тысячи, как на ебле прыщи. Марик, добавь еще приправы в эти щи. Марик, еще приправы в эти щи. Делай жестче, Я тоже слышу стук, тут на самой глубине. И все деревья почему-то тянутся к земле. Объясните наконец, чье это лицо на мне? Почему дороги через нос всегда ведут к пизде? Но ты парень особенный, особенный как все. Немало актов половых совершено во сне. Ты будешь хуесосить осень и зализывать весне, пока костлявая рука не стукнет по спине. Достают обычно тех, кто держал себя в себе. Но этот вынутый отстой достался именно тебе. Запутался косяк у твоей бабы в бороде. Из чего же сделан тот, кто не тонет в воде? Ты родился в городе, где правит серый цвет, но вряд ли хвост замаскирует крылья, понял или нет? И правда тут твоя нужна, как импотенту миньет. Стукнуть или настучать, дай мне правильный ответ. Коснется вас, нет, слово забыто, будто во сне. На дне тихо стучатся мысли ко мне. Время уносит метели, там же висим, где висели. Нота веселья на лицах, по кругу зелье дымится. Пускай душа будет чистой, я не позволю избиться с пути местами, дебри трудно пройти. Сами себе кузнецы и творцы, создатели ярких моментов. Чувства без масок на растерзание. Похуй, значит так быть и должно. А мне бы просто убиться в говно сейчас и забыть обо всем. Просто тут жить каждым днем. Музыка лечит, она навечно останется здесь. Выше носы, это смесь для тех, кто карабкается. Пусть даже в поте лица слабость подошвы стирает. Сжав кулаки, вышибаем дурь из дрянного свинца. Выбор есть мазаться, но не жить в ожидании конца. Открой, там походу стучится вера в себя.